Что-то ночью стучит. Уйдем по батареям. Это был обычный день, который не отличался ни от какого другого. Я, как всегда, смотрел свои любимые шеи МГЕ, как вдруг я послышал стук мяса от металла. Я прислушался и понял, что звук исходит сверху от соседей. По звуку я смог точно определить, что это было. Я понял, что бьют именно пенисом, потому что не раз натыкался на такое в МГЕ, где тоже били пенисом по металлу. Как вдруг на меня нахлынуло какое-то соперническое чувство, я захотел перебороть этих жалких соседей и начал стучать по своей батарее своим пенисом. Соперничал я со своими соседями где-то до 3 часов ночи, потом ихние стуки прекратились. С чувством победителя я решил пойти спать, но вдруг я услышал звон в дверь. Как вдруг я вспомнил, что последний раз, когда видел соседей, которые жили надо мной, это было 3 года назад, когда они отсюда уезжали. Но я никогда не видел, чтобы кто-то заселялся в их квартиру. Когда я пошел проверить и посмотреть в дверной глазок, я увидел, что там никого нет. Но в своей спальне я послышал чьи-то шаги. Я быстро примчал к своей спальне и увидел силуэт чего-то крайне перекачанного. Это был МГЕ Брат. Он повернулся ко мне и со своей злодейской улыбкой протянул ко мне руки. Я пытался как-то закричать, но тут же потерял сознание. Когда я очнулся в обед, я заметил, что весь пол в квартире был залит моими фекалиями, а в дверь яростно стучали соседи, видимо, которых я затопил. Больше я никогда не стучал своим горячим пенисом по холодным батареям, и тем более ни с кем не пытался соперничать, потому что всегда знал, он этого ждет. Он ждет, пока я это опять сделаю и придет, чтобы доказать, кто тут папочка.